Аксянова Елизавета, ученица 5 класса, школы села Старый Буян. Иван Бунин. Ветер осенний в лесах поднимается. Ветер осенний в лесах поднимается, шумно по чащам идет, мертвые листья срывает и весело в бешеной пляске несет. Только замрет, припадет, послушает, снова взмахнет, и за ним лес загудит, затрепещет, и сыплются листья дождем золотым. Веют зимою морозными вьюгами, тучи плывут в небесах. Пусть же погибнет все мертвое, слабое, и возвратится во прах. Зимние вьюги, предтечи весенние, зимние вьюги должны похоронить под снегами холодными мертвых к приходу весны. В темную осень земля укрывается желтой листвой, а под ней дремлет пробегов и трав прозябания сок животворных корней. Жизнь зарождается в браке таинственном, радость и гибель ее служат нетленному и неизменному в вечной красе бытия.